под большим шатром голубых небес вижу даль степей зеленеется, и на гранях их выше темных туч цепи гор стоят великанами. По степям в моря реки катятся и лежат пути во все стороны. Посмотрю на юг нивы зрелые, что камыш густой тихо движутся, мурава лугов ковром стелится, виноград в садах наливается. Гляну к северу, там в глуши пустынь снег, что белый пух, быстро кружится. Подымает грудь море синее, и горами лед ходит по морю. И пожар небес ярким заревом освещает мглу непроглядную. Это ты, моя Русь державная, моя родина православная. Широко ты, Русь, по лицу земли в красе царственной развернулася. У тебя ли нет богатырских сил, старины святой громких подвигов? Перед кем себя ты унизила? Кому в черный день низко кланялась? На полях своих под курганами положила ты татар полчища. Ты на жизнь и смерть вела спор с Литвой и дала урок ляху гордому. И давно ль было, когда с запада облегла тебя туча темная? Под грозой ее леса падали, мать сыра земля колебалася, и зловещий дым от горевших сел высоко вставал черным облаком. Но лишь кликнул царь свой народ на брань, вдруг со всех концов поднялась Русь, собрала детей, стариков и жен, приняла гостей на кровавый пир, и в глухих степях под сугробами улеглись спать гости навеки. Хоронили их в юге снежные, бури севера о них плакали. И теперь среди городов твоих муравьем кишит православный люд. По седым морям из далеких стран на поклон к тебе корабли идут, и поля цветут, и леса шумят, и лежат в земле груды золота. И во всех концах света белого про тебя идет слава громкая. Уж и есть за что, Русь могучая, полюбить тебя, назвать матерью, стать за честь твою против недруга, за тебя в нужде сложить голову.